Ще в далеких 30-х роках був у Балті кінотеатр Перекоп пережив він і воєнні роки. Відремонтований у 1945-му, збільшив кількість місць до 350. 70 80 ті роки кінотеатр перейменовують. Оновлена Родина місце, де любили проводити час Балтяни не одного покоління. Змінювались часи, змінювались вожді, змінювались політичні кольори. І під дією всіх цих змін став в'янути і кінотеатр. По шматочку відпадала штукатурка, в підвалах була вода. Внутрішні комунікації для чиїхось власних потреб і таке інше, і так би він і розвалився або б розтягли його по цеглині, якщо б у 2011 році колектив балського педучилища та особисто Сергій Іванніков не домоглися передачі культурного осередку на баланс училища. От тоді то і розпочались роботи довгих сім років, по сантиметру, по крупинці тривало збереження та відновлення. Бальшою спасіба сказати всіму колективу під і. Главное Сергею Ивановичу Иванникову, который когда-то, это была его идея, мечта, что в городе будет кинотеатр, что он когда-то смог э, взять его к себе э, на баланс с Одесской областной радой, потому что все остальные кинотеатры, которые входили в областную сеть, они все полностью уничтожены, то есть демонтированы, разрушены, то есть ни, ни одного кинотеатра из 17, насколько я знаю, ну, может быть, я ошибаюсь, там, то есть точно где-то ближе к 10, они все не функционируют. По всей Одесской области они были разрушены. Он смог взять, смог сделать так, чтобы оно заработало. Он добивался все эти года, даже когда не верили, что у нас будут кинотеатры. Я понимаю, что все мечтали, что это будет немножко раньше, что там на 5 лет раньше, чем сейчас. Но он взялся, он своими силами смог добиться, чтобы мы вот понемногу, понемногу восстанавливали на те возможности, которые у нас были. Мы столько лет у всех просили, чтобы нам помогли. Мы ну, все говорили, маленький городок будет, не будет, но мы сделали это все-таки. Вот его это было мечта. Ну и также самые многие сотрудники педучилища, которые там за все эти годы от учителей, до, я не знаю, там даже до дворников, которые помогали в каких-то там моментах, чтобы помочь нам где-то там что-то поднести, сделать, поучаствовать в этом кинотеатре. Скажу всем большое спасибо, потому что реально помогали. Да, нужно было в некоторых моментах кого-то направлять, не направлять, но мы это сделали. Поэтому так, большое всем спасибо. Когда педучилище взял этот кинотеатр, мы зашли в это здание, поняли, здесь полностью были уничтожены коммуникации, ну, как нам уже досталось, в подвалах стояла вода, текла крыша. Часть крыши уже даже и не было, не было вообще ничего, ни отопления, ни коммуникации, ни, ни электричества в половины здания. Первое, что мы сделали, мы зашли сюда в декабре месяце, и мы начали откачивать воду с подвала. Мы выкачили подвальное помещение, сделали гидроизоляцию, залили это бетоном. Я понимаю, что эти все работы не видны, как сейчас, вот красота, но начали с этого. Сделали это, к весне мы перекрыли крышу, сделали полностью новую крышу, потому что если... Видели, она уже стоит лет 5-7, эта крыша. Начали понемножку, теми собственными силами, которые у нас получалось, восстанавливать коммуникации, электрику, то, что мы сделали до захода подрядчиков. Провели отопление, сделали, я не знаю... Мы там, усилили фундамент. Ну, то есть такие работы, которые явно не видны, но здесь вот эти все года продолжались работы. И 4 года назад сделали, вот первое, чтобы сделали конференц-зал. Вы его все видели, его везде показывали. И вот так, и вот благодаря, может быть, ему показывали всех, просили всех, чтобы нам выделили эти деньги, чтобы мы смогли закончить кинотеатр. І тільки у 2017 році, коли губернатором області став Максим Степанов, з'явилася надія на зрушення з місця робіт з реконструкції. Перше, що зробив тоді новий очільник області, це прибув до Балти і оглянув споруду кінотеатру. Розуміючи значимість даного об'єкту для периферії, Максим Степанов зголосився віднайти необхідні кошти. Здравствуйте, Давай, рассказывай. Ну, не так уж много осталось денег вложить, ну, в принципе. Даже уже на процентов, наверное, 50-60 благодаря вам же отопление ну, заканчивают. А сколько будет... надо еще сюда вложить? 5 миллионов. Сколько это... сюда потратили. Потратили мы сюда при мне уже порядка 4 миллионов. И вот сейчас а до Бог, вас. А до меня это было до меня. Суду? Тратили до вас? Или? А ну, вот, это, вот. Это, это мы образно с бюджета училища забирали. Да. Так в обл. А обл. Мы нам крышу поменяли, вот отопление, отопление. систему и лестничный марш. А марши. сколько этому долго уже? Ну, мы ты собственными ты, ты, ты. силами 5 лет делаем это. Ну то есть практически вот... То Им есть, есть, нужно 5 вот таких... миллионов, чтобы это полностью закончить. И это станет дворцом культуры. культуры. С хорошим залом. То есть у них здесь будет все кружки, хореография, художественный кружок. Это да, вот же центр, куда будут ездить несколько. Да, не у нас только. же громада. Не в Коктовске, ну, в Но Подольске, в нигде, там там нигде нет Если мы финансируем 5 миллионов, софинансирование – это благоутный... Э, когда мы говорили о 5 миллионов, это включался сюда? Это да, все, это все сюда. Под ключ? Это, да, это под ключ. Это с оборудованием. Mm. Это не то, сейчас что там с звуком, звуком, да, с да, звуком, да, с да, да. скамейками, да, с да, да, полос, это, это с оборудованием полностью. полностью. Я увидел, услышал, буду серьезно думать, честно. Сейчас посчитаем. Год длинный, я думаю. У нас есть бюджет ДФРР. Смотри, оживил Анатолий Игоревич. Бюджет ДФРР, за який говорив тодішній голова облдержадміністрації, це бюджет Державного фонду регіонального розвитку, з якого у 2018 році на фінансування проєктів регіонального розвитку, тобто інфраструктури об'єднаних територіальних громад, виділено 6 мільярдів гривень. На реконструкцію Балського кінотеатру кошти спрямовувалися з державного бюджету, з обласного та й цільових фондів. Загальна кошторисна вартість об'єкту становить близько 19 мільйонів гривень. Підрядна Організація Релайф розпочала роботи з реконструкції у листопаді 2018 року. І трохи більше аніж за чотири місяці, об'єкт готовий до експлуатації. Цьому способствовала робота ребят. круглосуточна робота без вихідних, тому що ми, ми обіцяли, що ми до кінця марта його зробимо, і ми зробили. что входило в планы, вот изначально, какой был проект, какая смета и что вышло в конце. Все листовпало? Эм, нет, мы э, внесли изменения в фасад, э, потому как он должен быть, э, мокрый фасад должен был быть, но так как погодные условия не позволяли, ну и скажем так, мокрый фасад это уже прошлый век. А новый красивый современный фасад это вентилируемый с керамогранита, который смотрится более совершеннее более современнее, потому как я в Балтии у вас не видел еще таких фасадов, но на самом деле в Одессе только начинают такие фасады делать. Но это новое, это новое, но и смотрится, он как бы работает, он по теплоизоляции, он работает гораздо лучше, чем мокрый фасад. Вот. А все остальные работы, которые сделаны были внутри, то есть это и оборудование, это и шумоизоляция зала, то есть все было выполнено в соответствии с проектом, то есть их изначально рассчитывалось. Вот, ну, то, есть, то, то есть там даже какие-то изменения были, то они были незначительные. Все основное, то есть то что, то, что планировалось, то делалось. Единственное, что добавилось, мы добавили усилили меры по пожарной безопасности. А, то есть там до установлена еще автоматика, а, работает она все сейчас на центральный пульт сигнализации. Если там возможно сейчас будет отдельно пройдет по автоматизации пожарной сигнализации, потому как это требование пожарника не наше, это пока от момента разработки проекта до его исполнения прошло какой-то определенный промежуток времени. И появились новые нормы, и в соответствии с законом их необходимо выполнить, иначе мы не сможем это сдать. МЧС. Вначале были выполнены демонтажные работы до голых стен, и потом заново начали выстраивать согласно проекту, согласно технологии. То есть очень много ушло времени на кинозал, так как там есть определенные технологии выполнения работ. Оборудование и часть материалов для звукоизоляции зала были поставлены из-за границы. То есть у нас, к сожалению, такого уровня еще не делают. Ну, скажу так, по оснащению зал, он может посоревноваться с такими кинозалами в Одессе, то есть как сити-центр, то есть, не, ну, то есть эм, оснащение и оборудование, которое здесь стоит, оно очень дорогостоящее, и сейчас, скажем так, это первое, первое слово в технике. только заходим, получается, в холл, и нас встречает такое большое панно на всю угу. стену. Сколько времени пошло на него? Где-то полгода, наверное, может больше. Это По времени. День это каждый именно. день, да, именно заниматься. Каждый лепесточек, каждая деталь. Это вылеплялось руками, делалось руками. Откуда это, идеи? А, идеи. Ну, наверное, тематика была одна. И уже этой Откуда темати тематика? Тематика. Даже не знаю. Вот тематика начале, начали мы картины в конференцзале, да, и уже тематика пошла оттуда. Наверное, из... Даже не знаю откуда, просто. Вот оно как... Почему именно такая? Чем объясняется? Не объясняется ничем. ничем. Да, ничем. Просто, наверное, такое было вдохновение именно сделать это. Не привязываться ни к каким темам определенным. Вот ну, тематика... Наверное, природа, цветы ⁇ это близко всем. Вот все, то есть не будет. Кроме природы цветы, мы знаем, что еще колонны это ваше. Да, это, это моя работа, да. Она из трех частей э -э вверх. И здесь да. две части ствола. Mm -hmm. То есть капитель и две части ствола. По времени тоже не могу сказать. Не было определенного времени, на которое делали. Каждый день что-то делали. Вот по времени. Каждый день что-то делалось. Откуда, В течень... откуда вообще такое вот, э желание? Желание сделать, да. желание, чтобы в городе было что-то красивое, достойное наших людей. Вот и все. Вот такое желание. Чтобы Мы жили достойно, отдыхали достойно. Вот, вот, вот это было желание. Мы сегодня слышали такую информацию, что педагогическое училище сохранило здание. Да, Но за, да, но за это время мы видим, что его не, не просто сохранили. Тут мы внутри его не. не да, мы сделали да. Очень много работы. да, да. Да, очень да, да, да. Представители, работники, педучилища вложили здесь очень много. Это не только я здесь работала. Многие работники педучилища вы видели конференц-зал. Делали полы, делали кабинеты. Делали... Это, это работники педучилища. Им помогали ребята, которые строители, но и работники тоже принимали здесь участие очень активно. Каждый день мы приходили и что-то делали. Вот это было, наверное, вдохновение в этом. одна большая конференц-зал, и вы видите экспозиции в фойе, вон еще две, и будет, наверное, над, они уже есть над зеркалами, это мы закрепим чуть, -чуть позже, маленькие немножко такие картины. Это будет чуть-чуть позже. В планах моей художественной работы, ну, еще, наверное, будут шторы. Это уже по дизайнерским работам. Тюльш, ну, такой более облагороженный. Посмотрим. Еще добавим мебели. Еще будет кафе. В планах объекта у нас будет сейчас у нас чистый кинотеатр, а в планах будет киноконцертный зал. Поэтому в планах достраивать гримерки, чтобы удобнее было детям, ну, выступающим переодеваться. Из чего состоит вот эта вот лепнина? Какой состав? Состав и гипсовая штукатурка. Как с ней Шпаклевка. Работает. Как с ней работает? Как и с пластилином. Как пластилин, делаешь состав. Ну, в основе. И вылепливаешь каждую детальку и закрепляешь ее на стене. Но шпаклевка она быстро засыхает. Она засыхает ну, примерно 15-20 минут. То есть в это время надо сделать один там ну, определенное количество лепесточков, определенное количество каких-то деталей. То есть много сразу сделать? Не получается. Нет, нет, нет. Это замешивается маленькое количество. Из этого маленького количества ты делаешь определенные детали. А потом уже, да, ну и дальше, дальше, дальше. Вы такая изящная, такая интеллигентная девушка, вас вот можно представить только вот в оперном театре, вот, какой-то наверное... ведущий, а, а вот в перчатках или вот за работой? Без перчаток, же... в перчатках работать нельзя. Ты а... не чувствуешь материал, да, то есть руки должны соприкасаться Что? с материалом. Без перчаток, Без перчаток да. Тяжело? А, ну легко, ничего не бывает. Но за зато вот такой результат. Конечно, много ресурсов, много сил на это уходит. Уставшие приходим домой, но, но зато довольны. Да, но довольны, да. Когда ты что-то делаешь хорошее, я думаю, это приносит удовольствие и тебе, и всем окружающим. такого больше нигде, ну, вы знаете, то есть не часто киноконцертные залы. То есть это объединение двух двух невозможных, да. То есть потому как, допустим... В концертном зале идет белый потолок да, и белые стены для того, чтобы в кинозале должно быть все темного цвета и не выделяться. То есть, а мы объединили одно и второе. У нас получилось вот готовый продукт, который вы можете наблюдать. Я надеюсь, вам понравилось. Очень. Спасибо вам за работу. Да. Вот у вас такая семья, два человека, проживающих вместе, один технический, а другой художественный. Как вы вот, поеднуете себя в работе все время вместе, вместе на работе, вместе дома, как вы относитесь вообще вот, к такой работе вот, своей жены? Ну, как отношусь? Мне нравится, что ей это нравится очень сильно, что она смогла э, воплотить свое видение, как оно должно быть в этой работе. Ну, не знаю, я человек немножко проще, я не, не все замечаю в вот эти. Технический... Это же дизайн Технический... и все остальное. Мне как бы. Все я одно? сам, я сам еще не, не всего вижу, как многие люди. Мое дело было сделать техническую часть. Мы хотели сделать этот кинотеатр. Уже благодаря Ларисе он превратился в такой вид, что он вот так красочно выглядит. Я сам, ну даже может быть сам не вижу эти все вещи, как там людям нравится. Ну Мне нужно было сделать, чтобы он технически готов был. Может быть, хорошо, что. Моя жена пришла на эту работу, и что она смогла воплотить, что он еще не только функциональный, но на что еще красивый. Только, наверное, так, благодаря ей это сделано, потому что, ну, даже я бы, наверное, сделал бы все немножко проще. Она вложила сюда очень много своих сил, энергии, времени, чтобы сделать это всю красоту, вылепить это все, сделано руками, то есть это не готовые панели от от, от всего. Это она сделала. Но я уже пытался сделать это технически, чтобы люди могли воспользоваться. А почему сделали? Не знаю. Мы живем в этом городе, я всем говорю, меня всегда спрашивают, зачем это вам надо. Мы живем здесь, мы же, не знаю, моя семья живет здесь столетиями, наверное, пять веков, только в Балтии, может быть, какие-то родственники разъехались. Мы живем здесь, живут наши дети, мы хотим, чтобы оно все было функционально, чтобы можно было пользоваться. Не знаю, я люблю в кино ходить, я где в командировке я всегда захожу куда-то в кинотеатр всегда, поэтому так. Помогаете ли вы, мы, возможно, с какими-то идеями спрашивает ли у вас жена какие-то идеи, или с вашей стороны это лучшая помощь, это все-таки не мешать? Нет, лучшая помощь не мешать, я в этом не понимаю, я даже до сих пор за. Мы больше 20 лет вместе, не понимаю, как она это делает. Для меня это все до сих пор удивление. Ну, то есть я не понимаю, я не меш, просто не мешаю. Вот стараюсь не мешать, не лезь со своими советами, потому что, как у любого художника, она сама видит, как это нужно сделать, как это вылепить, людям нравится. Ну, просто слова от людей, то есть это хорошо, многие заметили, многие оценили, многие те, которые у нас за все эти... Когда приезжали э, не балские люди, те, которые там видели по Украине, где-то за границей ездили, они оценивают. Значит, это красиво, потому что, ну, наверное, то, что сделано руками, все-таки до сих пор это является это не готовое изделие. Это что-то для многих значит. Многим нравится. Ну, я уже, наверное, даже за все это время больше уже там ориентируюсь на как людям нравится, чем мне. Потому что я уже, ну, наверное, привык. Привык, но когда каждый день видишь, видишь, как эта картина понемножку появляется, я, ну, не объясняли, как она будет выглядеть, но у меня нет такого образного мышления, я, я не не представляю, как, пока оно нет в готовом виде. Сейчас оно красиво, оно нравится, надеюсь, что люди нашего города и гости оценят эти все наши работы, что постараются не сломать, не поковырять и все остальное, и оно будет радовать наши глаза ну, в ближайших 5-10 лет, пока мы еще раз что-то очередное не сделаем. Но будем надеяться на это. Вітаю, дорогі друзі! А вірніше здравствуйте, дорогі кіноглядачі. Запам'ятайте цей день, адже він увійде в історію нашого славного міста. Тому що саме сьогодні ми є свідками відкриття нового і довгоочікуваного кінотеатру Родина З чим вас і вітаємо! Це унікальний проект для нас. Я хотів би в першу чергу попросити всіх і передати цю інформацію всім. Давайте будемо цінувати і шанувати те, що ми маємо. Унікальніший проєкт з точки зору того, що в маленьких містах на фоні країни таке відкрите. Такого немає ніде в Одеській області. Тут надзвичайний сучасний звук, освітлення і сцена. Я хотів би, як міський голова, Висловити подяку багатьом людям, хто приклав до цього зусиль. Окремо слова дячності Сергію Івановичу Іванікову колективу Балського педагогічного училища за те, що зберегли. Сім'ї Зіберман, тому що більше п'яти років, а особливо останніх двох років тут дуже багато зроблено з любов'ю, з душою. І все, що є в холах, в коридорах і на інших поверхах, це все є ручна робота, яка є унікальна не тільки для е, нашого міста. Я чітко вірю в те, що. Це буде новий сучасний осередок культури і життя. Ні для кого не секрет, що всі жителі нашого міста від малого до великого з нетерпінням чекали цієї події. Адже кінотеатр це приємне проведення часу, гарний настрій, це відмінне місце для побачень, зустрічі з друзями і, звичайно ж, захоплюючи фільми в хорошій якості. В оновленому і красивому кінотеатрі ми з вами побачимо нові чудові фільми вітчизняного і зарубіжного виробництва. А найменші глядачі побачать улюблені мультфільми. І наостанок декілька цікавих фактів: вартість об'єкту 18 мільйонів і майже 500 тисяч гривень, кошти з державного та обласного бюджетів, замовник робіт управління обласної ради з майнових відносин, виконавець робіт, підрядна організація ТОВ Релайф, балансоутримувач об'єкта, Балтське підучилище. власник об'єкта, обласна рада. Яку роль у цій схемі виконує Нардеп Гончаренко? Не зовсім зрозуміло. Хоча ні, зрозуміло, щоб чиновник, який дуже вболіває за долю 137-го виборчого округа, Другого не образився, що його немає в даній фінансовій схемі. Йому все ж таки знайшли роль. Ось таку. ваш вихід. Кіно, мотор. Поїхали! Мабуть, більш вагомої ролі для нардепа від БПП годі й шукати. І до речі, слова кіно, мотор поїхали. І хлоповка, нумератор це інструмент, який застосовується під час зйомок кінофільмів, а не під час показу. Ну, іншої ролі, певно, не знайшлося. Якось так. В соцмережах після відкриття кінотеатру з'явилися відгуки балтян про саму церемонію відкриття. По-перше, про подію було відомо тільки у вузьких колах. Ну, можливо, задля того, щоб зібралися тільки надійні та перевірені, і з метою запобігання можливих провокацій. По-друге, всі інші люди, які не настільки наближені, котрі через треті руки дізналися, що відкриття у 12-й, прийшли, а червона стрічка вже перерізана, швидко, поспіхом, за 15 до 12-ї. Куди поспішали, чого боялись, невідомо. Але то таке. Головне, що Балта, нарешті, має такий довгоочікуваний центр культурного дозвілля. Сучасний кінотеатр родина на 325 місць, директор якого Олександр Зільберман зазначив, що кінотеатр поки що працює у тестовому режимі. Триває процес отримання дозвільних документів на кінопрокат. Зараз відбувається безкоштовний показ українських фільмів Квитки у форматі запрошень, два кіносеанси за день, якою у майбутньому буде кіноафіша і яка вартість квитка буде відома після отримання ліцензії. Ціни Формує правонаступник. Скоріше всього, як і у всіх кінотеатрах країни, а це від 30 до 120 гривень за квиток. В залежності від фільму чи мультфільму, піратського відео не буде, запевнив Олександр Зільберман.